Дякую за видвок, за корм. Ох, и раскабанил ты бы я на этом корме. Ребятки, даю свои собаки вот таких небогато. Четыре жменьки. Но это не основной корм, все равно дающие там, знаете, какие-то кости бывают у подписчиков. Беру что-нибудь. Ест за милую душу. Правда, при мне стесняется. Вкусно, Буянчик? Вкусно? Mm -hmm. И наш тоже любит. Но я показывал, как он первые три дня вообще не ел. Но я скажу, он вообще не знал, что такое сухой корм. Он смотрел, он такой, что это за катушки, говорит, мясо с кашей давай. Мы ему все життя варили каши. Но все, приучили на сухой корм. Ты что, корм насыпал, воды налил, и все, и занимаешься своими справами. Это реально очень круто. А раньше мы варили каши, и это постоянно варенье, постоянно скисание, летом мухи. Капец. Ребят, Купляйте в мене такий корм сухой, годуйте своїх собачок і хай ростуть. Але ж знаєте, що все одно собака любить м'ясо, любить кості такого плану. ребятки, я даю своїй собаці і кості. Іноді купляю такі хороші, щоб було що погризти. Але основа в мене ось такий сухий корм. І він задоволений, і я задоволений.